Это нормально. Он же собрался по лайту ехать. Да. Толян, ну это путь в один конец, ты в курсе? Это ж лайт. Блокировку включай. Давай. Тогда долби. Не, бампер минус. Не, смотри-ка, идет. Смотри, блядь, идет нахуй. Чего? Он заехал проще, чем все они. Но. Я ничего не хочу сказать, но может